Привет, как дела? Мы с тобой не знакомы. Ты хочешь познакомиться со мной? Я Ван Гог, а второе воплощение Ван Гога или третье, а может быть Гитлера, всякое быть может. Хочешь со мной затусить где-нибудь, выпить пиво или сигареты самые дешевые? Я нигде не работаю, я на учете у психиатра Шауе ППШ. Привет, тебе так трудно быть со мной, потому что я на крыше, потому что я изгой. Ты никому не нужен здесь, я кричу людям внизу, что я сейчас прыгну. Никого не призываю, нужно жить и работать на систему. Она любит жрать, ей нужно что-то жрать, она как молох. Работай, работай, дружбан, не спеша. Скорее иди на работу, а я на крыше буду кричать, сидеть, курить и пить пиво. И я буду один, как всегда, и серое небо лишь мой друг и дым. Прыгну с крыши и разобьюсь о море, может быть, асфальт будет меня помнить. Спрыгну с крыши и разобьюсь о волны, может быть, кто-нибудь меня вспомнит. Ничего не призывает эта песня. Когда-нибудь ты вспомнишь эти красные цветы, что я подарил тебе в Москве, когда я был в Сибири. Может быть, ты вспомнишь, как мы были счастливы. Может быть, ты забьешь на все эти условности цифры. Я опять лежу с разбитой головой, ничего не понимаю, что же делать вместе с нами. Снова я пьян, как всегда. Снова курим сигаретами, ты кинешь, но на этот раз. Эй! Когда-нибудь ты вспомнишь эти красные цветы, те, что я тебе дарил, когда ты жила в Москве. А я в Сибири, я умудрился сделать мастера, подарить тебе их. Но ты не оценила, ты бросила меня и забыла словно. И когда-нибудь ты вспомнишь эти майские цветы. Может, вдруг все сгорает, и я умираю.
я на крыше и кричу «Help me!» Но все вокруг проходят мимо и угорают. Я люблю тебя, я не могу жить без тебя. Ты мне снишься, и я просыпаюсь. I cry every night, I cry every night without you, without you. I cry every night. I cry every night. Саша, ты выпил? Ты эти деньги потратил вместо где на сигареты? Покажи, где ты купил сигареты. Ты пьяный? Совсем? Тебя пахнет здесь перегаром. Где сигареты? Покажи, Саша. А? Саша, ну покажи сигареты. Сигареты покажи. Саша, проходит. Ты чего? Ты выпил себе, купил на эти деньги, что я тебе дала? Да мне все все равно. Ну что ты купил, покажи. Ничего не купил. Так ты чё? Так нет, а чё ты вообще ходил? Ничего.